Не понял. Что нам делать, сестренка? Кристи, мне страшно. Так, я читала в интернете, есть вот это такое безумие, чтобы выгнать зомби. Нам придется его убить? Нет, стой, пошли. Это нужно делать в закрытой комнате с дверями. Пошли, ходи. Иду. Что теперь? Встань сюда. Ах, Катя-Ватина, Папух, Ману зомби лух, Пуни, Сим-Сим, Брола, Отойди теперь. Я заклинание. Поди, папу. Фу! Слышишь? Зомби исчезли. Ура, сработало! Ура! А этому заклинанию нас мама учила в детстве, 2 годика. Но немного, конечно, не закончила. Деревенские зомби, ненавижу деревенские зомби. Меня убили. Они самые жесткие. Меня сейчас тоже убьют. Меня убили. Где подруга? Нас убили. Это ужасно. Но мы возродились. Это странно. Нас, наверное, ваши лайки спасают. Но нам их пока все равно чуть-чуть не хватает, потому что мы все равно умираем, хоть и возрождаемся. Нам нужно как-то справляться. Ты мой скелет. Ой, у меня нету. Я остальные вещи тебе в сундук положу.